Здравствуйте, меня зовут Кристина, я кондитер кофейни Шарлотки. К предстоящему празднику, яблочному спасу, я хочу вам представить наше фирменное блюдо Шарлотка, которое состоит из яблок и теста. Для этого мы берем форму, и вот есть у нас такое вот тесто, называется сладкое песочное тесто. Для этого мы берем масло, Сбиваем его очень хорошо с яйцами и с сахаром. В конце добавляем муку и обязательно нужно добавить немного рыхлителя. Для этого тесто будет более песочным, рассыпчатым и ароматным. Берем мы форму для начала и тесто. И вот для этого выкладываем вот так вот. Вот таким вот образом, не очень тонко, выкладываем форму. Всю полностью по кругу. Также выкладываем борта формы. Вот. Таким вот образом форма полностью выкладывается. Следующий этап – это есть выбор яблок. Нужно выбирать очень хорошие яблоки. Мы выбираем большие яблоки, сочных сортов и очень сладкие. Это очень важно для шарлотки. Вот. Для этого нужно яблочко сначала почистить. Вот. Таким вот ножичком, аккуратненько. Потом яблочком, когда мы почистили, нужно его нарезать вот такими вот тонкими равномерными полосочками. Когда яблочко мы нарезали, вот оно должно выглядеть примерно вот так вот. То есть ровненькие дольки яблочек. Потом мы это берем и выкладываем в нашу формочку, выложенную тестом. Яблочки должны выкладываться по кругу веером и закладываться серединка. Шарлотка заливается специальной заливочкой. Для этого мы берем яйца, высыпаем их в мисочку, добавляем к ним сахар и жирные сливки 30 процентов потом это все нужно очень хорошо перемешать лучше сбить миксером вот и очень нужно хорошо для этого наша шарлотка будет мягкая сочная и заливочка будет очень нежная, если вы очень хорошо собьете. В конце надо добавить немножко крахмала, чтобы наша шарлотка не распалась в процессе выпекания. И тоже все очень хорошо перемешиваем. Можно добавить немножко ванильного сахара, корицы, кому что нравится. В конце этой заливочкой мы заливаем полностью наши яблочки. Потом мы ставим выпекать. Выпекается шарлотка при температуре 160 градусов где-то час сорок. В зависимости от какая у вас духовка, до двух часов выпекается шарлотка. Лучше накрыть фольгой, если у вас духовка не очень хорошо выпекает. После остывания шарлотку можно резать. Вот, у нас должна получиться вот такая вот шарлотка золотистого цвета. Вот, пожалуйста. Приятного аппетита вам, готовьте на праздники и хорошего вам спаса!